Вкусного всем! Рецептов чичарона существует несколько сотен. В каждой латиноамериканской стране их десятки своих. Родиной первого чичарон признана Андалузия, но сегодня не об Испании. Сегодня кубинский рецепт, распространенный кубинскими иммигрантами в США, самый простой из классических и самый быстрый. Классический, так как мы жарим свинину со шкуркой и мясом и салом. Простой, так как ничего кроме свинины и специй не используем быстрый, потому что его можно приготовить в течение 15 минут. Хотя, если хотите хрустящую и крошащуюся шкурку, придется немножко подождать. Для приготовления, кроме свинины, понадобятся специи, сушеный лук и сушеный чеснок, все в порошке, соль, несколько видов перца, паприка, острый перец, чили или каенский, черный и белый молотый перец. Так как чечарон жирное само по себе блюдо, перцы будут тут как никогда кстати. Они ускоряют переваривание нашим организмом жирной пищи. Кстати, и мясо не просто свинина, а подчеревок или бекон или грудинка со шкуркой и чередованием мяса и сала. Причем доля мяса должна быть не менее 50%, а толщина всего подчеревка не менее 3-4 см. Также нам нужна сода, если мы хотим хрустящую шкурку. И масло для фритюра чуть менее литра. Начнем с простого, приготовления смеси специй. Для этого смешаем все перцы, соль и лук с чесноком. Крупинки, как правило, чеснока или лука разомнем и хорошо смешаем все в однородную массу. Пусть постоит, насыщаясь друг другом. Займемся мясом. Почеревина была куплена на рынке. Шкурку слегка зачистили металлической мочалкой, чтобы снять темные подпалины. Натрем шкурку, только шкурку, содой. Можно было бы и не натирать и жарить так по-быстрому. Тоже ничего, но я люблю хрустящую шкурку. Поэтому натираем содой. Она изменит структуру кожи, выведет воду, размягчит поры. Шкурка после жарки будет сверххрустящая. И оставим мясо в холодильнике не менее двух часов. Или не более суток. Перед жаркой нагреем масло до температуры свыше 300 градусов. Пока нагревается, удалим соду, что осталось, сухой тряпочкой, полотенцем, бумажной салфеткой, что у вас под рукой из этого. И нарежем. Традиционно классический чичарон из грудинки нарезают полосками. А затем делают надрезы на полосках, разделяя на кубики. Но внимание не дорезая до шкурки, чтобы форма полоски сохранилась и будем жарить. Масло нагрелось, пошел первый белый дымок. Значит где-то как раз 300 градусов перевалила температура. Аккуратно опускаем пару полосок в сотейник с маслом. Будьте осторожны, кипеть будет как в вулкане. Сделаем огонь около среднего и будем жарить. Поворачивая пару раз за все время, минут 10. Пока не прожарим до темно-золотистого цвета сала, Мясо же будет иметь темно-бордовый цвет и хрустящую текстуру. И вынимаем. И пока масло греется для следующей партии, натираем только что прожаренное смесью специй. То есть хорошенько пересыпая кусочки перцово-соленой смеси. Ароматище ого-го! И дальше жарим оставшуюся часть. Чичарон готов, можно подавать. К пиву вообще идеально. Или просто как закуска. Можно сказать, что это очень похоже на наши шкварки. Но есть несколько отличий. Во-первых, у чичарон всегда хрустящая ломкая шкурка. Не жевательная, а именно хрустящая. Легко крошащаяся. Во-вторых, под хрустящей красивой корочкой мяса таится нежная сочная мякоть. В-третьих, смесь специй делает мясо просто восхитительным на вкус. Попробуйте и будете удивлять гостей этой закуской, если они неожиданно свалились вам на голову или по плану. Приятное удивление гостей по плану даже приятнее. Приятного аппетита или дисфруте де сукамида. А мы ждем вас на нашем канале. Подписывайтесь на нас. Спасибо, что смотрите и будьте здоровы.